Всем привет, друзья! Мы пришли на прудик. У нас тут вот такое тина образовалась, мусор. Там вот забилось. Сейчас хотим, короче, здесь покопать. Сюда еле прошел, заросло все. Клещей полно. Вот, сейчас покопаем. Вот здесь вот заложим. Вот. Здесь вот заложим, здесь все попробуем заложить. А вот здесь траншейку выкопаем. И куда вон сделаем, чтобы водичка стекала. Ну, а это заровняем. Все.